эфире телеканала «Итоги дня», в студии Дарья Короленкова. Здравствуйте. В начале выпуска об основных темах. Патриотическое воспитание молодежи – один из ключевых вопросов современной России. В Якутске прошло выездное заседание Комитета Госдумы по молодежной политике. Якутск стал площадкой для красочных игр оленеводов, собравших участников 4-го съезда оленеводов республики. Более 200 делегатов демонстрировали силу, ловкость и умения. Евгений Онегин возвращается. Якутский театр оперы и балета представляет обновленную версию любимой оперы. Режиссер Карл Сергучев вдохнул новую жизнь в классическое произведение. Лучших волонтеров республики отметили премией «Доброволец Якутии». Самых неравнодушных граждан поощряли в 13 номинациях. Москва стала центром притяжения для профессионалов туристической индустрии со всего мира. На международной выставке туризма и индустрии гостеприимства свои предложения представили 54 региона России, в том числе и Якутия. Выездное заседание Комитета Госдумы по молодежной политике завершилось в Якутске. Парламентарии обсудили законодательные аспекты совершенствования патриотической работы с молодежью. Стороны рассмотрят предложения по совершенствованию действующей системы патриотического воспитания в России. Также участники выездного заседания озвучили предложения по разработке и реализации комплекса мер по воспитанию патриотизма и мониторингу эффективности патриотического воспитания молодежи в Российской Федерации. Республика Саха-Якутия вышла с инициативой, чтобы на федеральном уровне был принят федеральный закон о патриотическом воспитании граждан. Такой закон принят здесь, во многих других регионах, они сегодня тоже выступали. И это общее мнение, что он позволит простимулировать работу государственных, негосударственных структур, дать больше понимания в том, в каком направлении двигаться, закрепить дополнительные полномочия, создать условия для развития. Глава Якутии Айсен Николаев обсудил с членами правительства, руководителями ведомств и прокуратуры итоги реализации нацпроектов в 2024 году и планы на 2025. За 6 лет в республике построено 204 объекта, почти втрое больше, чем за период с 2012 по 2018 годы. В социальной сфере появилось 78 учреждений здравоохранения и 44 школы. Кроме того, введено 750 тысяч квадратных метров жилья, 13 объектов водоснабжения, отремонтировано 1417 километров дорог и 55 мостов. По программе переселения из аварийного жилья условия проживания улучшили 46 890 якутян. Также Айсен Николаев отметил, что благодаря нацпроектам в республику привлечено 235 миллиардов рублей, включая 60 миллиардов из регионального бюджета. И, конечно же, Родители алданских старшеклассников сдали ЕГЭ по математике. Тестирование длилось не 4, а всего 1 академический час. В остальном же все было по-настоящему и очень серьезно. Знания царицы наук проверили и наши корреспонденты. Логарифмы, линейные уравнения и построение графиков. Мамы и папы старшеклассников вспомнили давно забытые волнения на экзамене. Им была предоставлена возможность сдать ЕГЭ по математике в рамках всероссийской акции ЕГЭ для родителей. До приглашения в аудиторию экзаменуемым надлежало пройти процедуру досмотра. Волнительно. Ну, как всегда, всегда перед экзаменами волнуешься. Переживаешь и за детей, и за себя. Родителям предстояло не только продемонстрировать знания, но и ознакомиться с реалиями сдачи экзаменов. Условия ЕГЭ были максимально приближены к реальным. Определенную сложность у мам и пап вызвало заполнение бланков. Педагоги отмечают, что с внесением данных в поля школьники справляются быстрее, делая меньше ошибок. Волнуются все, и родители в том числе. Пропускают буквы в своих фамилиях, именах, могут даже не там написать. Но это я считаю, что очень хорошая акция, чтобы родители погрузились тоже в это состояние детское, чтобы они прочувствовали все это. К всероссийской акции ЕГЭ для родителей Алдан присоединяется не впервые. В этом году пункт приема экзамена находился в школе номер 1. Знания царицы наук решились проверить 10 человек. Из года в год желающих вернуться в школьную юность становится меньше.
И не потому, что родители стали нерадивые. Просто за вот это время, сколько у нас существует единый государственный экзамен, стало понятно, что это уже система отработанная, наработанная. Она уже, так сказать, оговорена и проговорена на всех уровнях и вариантах. То есть дети идут на экзамен уже без того страха, без той нервозности или суеты, которая была несколько лет назад. Экзамен по математике длился не 4, а всего лишь 1 академический час. Впрочем, этого времени экзаменуемым хватило для того, чтобы и решить задание, и проникнуться атмосферой испытаний, предстоящих их детям. Ну, непривычно, конечно, особенно если учесть, что ты давно не сидел за партой и не выполнял никаких контрольных работ. Очень, все равно волнительно, и пытаешься оценить, как будет чувствовать именно твой ребенок себя на экзамене. С пониманием, конечно, что все будет намного серьезнее, и атмосфера, вот эта звенящая тишина, она напрягает и действует, конечно, на каждого. Как оказалось, ничего сложного в тестах не было. Обыкновенный материал из школьной программы, которые осваивают, как правило, все в классе. И, конечно, над некоторыми заданиями требовалось просто спокойно подумать. Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, Александр Лукин, Алдан. Общественность Якутии широко отмечает 90-летие юбилея основателя нивской литературы, автора нивского алфавита Владимира Санги. В Национальной библиотеке состоялся круглый стол, приуроченный к юбилею писателя. Его называют живой легендой и крестным отцом северных писателей. Владимир Санги – основоположник нивской письменности, поэт, писатель, общественный деятель, духовный лидер коренных народов Севера. Здесь важна роль личности и именно творческого феномена, какого-то очень яркого писателя. Вот этим творческим феноменом является именно Владимир Михайлович Санги. Одна из важнейших тем творчества Владимира Санги – человек и природа. Он рассказывает о предназначении человека и его неразрывной связи с родной землей. Многие его работы носят автобиографический характер и пронизаны глубоким уважением к культуре своего народа. В Фонде Национальной библиотеки хранятся уникальные издания произведений Владимира Санги. Особо ценным экземпляром читаю книгу «Путешествие стойбище Лунва». Он с самим автографом Владимира Санги. Он приезжал в 1989 году и вот нам подарил эту книгу. В 80-е годы прошлого столетия Владимир Санги рассказал Чингизу Айтматову нивскую легенду о мальчике по имени Кириске, которая вдохновила кыргызского писателя на создание знаменитой повести «Пегий пес, бегущий краем моря». Позднее, опираясь на это произведение, ныне культовый якутский режиссер Андрей Борисов поставил свой дипломный спектакль «Желанный голубой берег мой». Конечно, я когда прочитал эту повесть, то я поделился со своим замыслом с Владимиром Санги. И таким образом он меня, оказывается, благословил тогда. И это благословение длится вот уже 45 лет. Самобытный и яркий талант, ответственность и чувство долга перед собственным народом – все это помогло Владимиру Санги заслужить авторитет и любовь не только среди сахалинцев, но и всех народов Севера разных поколений. Ирина Филиппова, Михаил Соловьев, Якутск. Людям с ограниченными возможностями здоровья порой бывает сложно адаптироваться к полноценной жизни. Сделать жизнь таких людей комфортнее призван межрегиональный форум, который проходит в эти дни в столице Южной Якутии. Подробности у наших коллег. Дорогие друзья, я думаю, что именно это слово можно применять сегодня, обращаясь к вам, потому что мы с вами единомышленники. Единомышленники – это не просто те люди, которые работают в одной сфере деятельности, но это люди, которые объединены одной целью. Межрегиональный форум «Жизнь без границ» собрал представителей социальных учреждений из 7 регионов России. Это реабилитационные центры, дома социального обслуживания, центры наставничества и многие другие организации, работающие с людьми, которым нужна помощь и уход. Первый день форума участники посвятили визитам в социальные учреждения Нирингринского района. Я очень безумно рада этому. Я увидела по-другому, как работает социальная система и сфера именно в республике Саха
сравнивала с Санкт-Петербургом и получила большой заряд эмоций и много подчеркнула для себя, что можно будет применять в своем учреждении. Второй день форума открылся встречей в формате «Круглый стол. Сила в единстве». Участники делились накопленным опытом реализации различных программ, применением новых методик и технологий и перенимали опыт учреждений Нерюнгринского района. Наша организация, например, работает с 2012 года. И начинали мы работать как раз с детьми с ограниченными возможностями здоровья и с инвалидностью. И мне есть чем поделиться здесь с коллегами, в том числе опытом работы инклюзивного подросткового пространства, куда приходят подростки нормотипичные, подростки с инвалидностью в том числе. Также для участников были организованы практические тренинги по решению различных ситуаций, возникающих при работе с людьми с ограниченными возможностями. Безусловно, форум станет очередным шагом к развитию социальных учреждений Южной Якутии. Иван Лазаренко, Вадим Барашков, Захар Головин, Нерюнгри. Вадим Колесов из Чурапчинского улуса получил возможность посетить форум социально-культурного центра «Герой будущего времени» в Москве. Путевку на престижное мероприятие он выиграл, задав самый интересный вопрос на встрече с ведущими журналистами Якутии и России в рамках трека «Медиа будущее». «Расскажи о главном» фестиваля «Мус-Устар». Его вопрос о том, как строится новостной эфир и на каких принципах он функционирует, оказался самым интересным. Встреча, собравшая около 90 юных якутян, была посвящена вопросам информационной безопасности и силе слова в условиях СВО. Главные спикеры рассказали о важности медиаграмотности и методах борьбы с фейковыми новостями. Лучших волонтеров республики отметили премией «Доброволец Якутии» в рамках фестиваля «Мус-Устар». Самых неравнодушных граждан поощряли в 13 номинациях. Они охватили различные сферы добровольчества, от культурно-просветительских до патриотических проектов. Тему продолжит Эржен Гармаева. Премия «Доброволец Якутии» в третий раз объединила самых неравнодушных граждан со всей республики. Место здесь нашлось и для серебряных волонтеров, и для тех, кто только начинает свой путь на добровольческом поприще. Победителем в номинации «Открытие года» стал студент АГАТУ Николай Бурцев. Заниматься волонтерством его сподвигли университетские товарищи. Вот пришел, работал, помогал людям. Какое-то тепло придалось от людей ко мне и начал работать на всю катушку. Сейчас стал командиром, сформировал свою команду, которая проводит разные мероприятия для воспитания молодежи в нашем университете. Приз Николай получил из рук Артема Метелева, депутата Государственной Думы и руководителя главной волонтерской платформы России «Добро.РФ». Всегда награждение – это праздник, это важно с точки зрения мотивации людей, чтобы они понимали, что их труд ценится, что он важен, что государство, общество видит, ведь огромную работу проводят каждый присутствующий здесь в зале и тех, кого здесь нет. Помогают участникам специальной военной операции, делают окопные свечи, шьют маскировочные сети. Триумфаторами в номинации «Патриотическая инициатива года» стали волонтеры Сунтарского комитета семей воинов Отечества. В прошлом году добровольцы начали изготавливать талисманы для участников спецоперации. Но этим деятельность волонтеров из Сунтара не ограничивается. На данный момент мы сплели около 300 маскировочных сетей. Это километры, естественно, это безопасности, получается, для наших солдат. Помимо этого, это гуманитарная помощь очень большая. Также мы даже сделали госпиталь, изобрели новую рубашку госпитальную именно для лежачих больных, скажем. А кто станет обладателем приза в главной номинации «Волонтер года», мы узнаем 22 марта на финальном шоу фестиваля «Мус-Устар». Эржена Гармаева, Аэлита Махно, Якутск. Игры оленеводов прошли в Якутске на озере Сайсары. Напомним, в эти дни столица принимает более 200 делегатов из 20 районов республики в рамках 4-го съезда оленеводов. А игры стали самым массовым его мероприятием. Чем они запомнились, расскажет наш коллега Саргалан Неустроева.
Гонки на оленях упряжках – самый зрелищный вид соревнований. Неудивительно, что к месту их проведения стянулись сотни зрителей. По словам организатора, по меньшей мере 500 гостей побывало на играх. Еще 300 представителей оленеводческих районов. Ну, сегодня хорошо, что, наверное, рабочий день. Зрители оценили хорошо, интересно для всех. Но оленеводы говорят, что слишком насыщенно и только один день проводите. Всего для проведения игр привезли 164 оленей. Те, что из Авено-Бытантайского и Булунского районов до Якутска добрались, не поверите, на самолете. Перелет они пережили и даже продемонстрировали свой дерзкий нрав на трассе. Если сказать, не хвастаясь, да, наши олени славятся как бы в Республике Саха-Якутия. И как наш Авено-Бытантайский национальный район, как бы в этих оленях праздниках и слетах, гонках оленях участвует очень даже хорошо. К слову, лучшие результаты соревнований традиционно продемонстрировали оленеводы именно из Авено-Бытантайского района, а также из Тампонского, Неренгринского, Булунского и Кобяйского улусов. При поддержке компании «Алроса» домой спортсмены увезут не только кубки и грамоты. Это было поручение главы республики Арсения Сергеевича Николаева и решение нашего генерального директора Марнычева Павла Алексеевича. Приз, конечно, такой солидный, достойный. Это Урал-Вахтовка. И, соответственно, я очень надеюсь, что он принесет пользу людям. Сегодня компания активно поддерживает Ассоциацию коренных малочисленных народов, уделяет внимание социально-экономическому развитию районов. Вся эта работа способствует сохранению народов, культуры и этноса, подчеркивает Дичковский. Хочу сказать компании «Алроса» большое спасибо за такую поддержку, за поддержку мероприятий именно коренных малочисленных народов. Потому что, естественно, люди, которые живут в тундре, да, в лесу, если есть такая хорошая поддержка, они будут всегда везде участвовать и показывать свою культуру. Сарглана Неустроева, Иван Сорокаумов, Якутск. Кроме того, на озере Сайсары состоялся показ национальной одежды в рамках съезда оленеводов. Участники продемонстрировали традиционные наряды, созданные из натуральных материалов. Показ подчеркнул важность сохранения традиционного ремесла и культуры оленеводства. В самом показе участники исполнили национальный танец. Была организована выставка одежды, где желающие могли приобрести себе унты и украшения. Представление стало ярким событием, демонстрирующим красоту и самобытность северной культуры. Огромную роль играет наша одежда. Например, меховые, сшитые из оленей шкуры, они очень выделанные, да, они носятся зимой. В зимнее время, да, во время, когда они уходят в тайгу, ездят на нартах, это обязательно, это наша традиционная одежда. А бывают еще летние одежды, это сшитые из ровдуги. В Театре оперы и балета прошла генеральная репетиция обновленной постановки Евгения Онегина. Зрители смогут увидеть спектакль в новой интерпретации режиссера Карла Сергучева. 2 месяца он работал с молодой труппой театра, что, по его словам, стало для него настоящим источником вдохновения. Артисты, в свою очередь, высоко ценят сотрудничество с Сергучевым за глубокую проработку образов и слаженную подготовку к спектаклю. Возобновление показа Евгения Онегина обещает стать ярким событием в культурной жизни столицы региона. Отличается вообще от материала, но она отличается именно манерой, именно структурой. Она очень современная. У меня герои современные, молодые. Если, допустим, во всех театрах я знаю, что Евгений Онегин, он вообще ему 23 года, а его играют 50-60-летние ребята. То у нас роли играют молодые артисты. Подготовка к спектаклю у нас проходит уже несколько месяцев. И эту партию я готовил уже, получается, год. Премьера была в прошлом году, я выступал
год назад, получается. И сейчас вот тоже выхожу на эту роль. Во Владивостоке прошел кастинг на конкурс красоты и таланта «Мисс Азия-2025». Мероприятие прошло на базе Дальневосточного федерального университета. Подробнее в материале Лианы Михайловой. Ежегодно два землячества, Бурятское и Якутское, организуют значимое событие, привлекающее внимание не только участников, но и зрителей. Конкурс проходит в несколько этапов, включая кастинг, интеллектуальные, спортивные и творческие испытания, а завершается все финальным концертом. Я провожу дефиле первый раз, но сама иногда учила детей и так далее. Уже есть такой опыт преподавания, а так такой для старших, взрослых людей нет. Но на самом деле, думаю, у меня получилось. Все девочки сначала не чувствовали себя уверенности. Это было очень сильно заметно. Потом уже поняли, как тут работает, какая схема идет по дефиле. Они уже начали раскрываться, показывать себя. Мне очень понравилось, что уже какой-то прогресс идет. И девочки сами по себе хочется в них еще чуть-чуть уверенности, мне кажется, будет супер. На кастинге, который собрал около 30 участниц, девушки представляют визитные карточки, демонстрируют проходку и танцевальные номера. В этом году многообразие национальностей впечатляет, а также прошел мастер-класс по дефиле и постановке танцев. Так, я узнала конкурс по объявлению. Также у меня подруги говорили, что есть Мисс Азия, и я тоже захотела поучаствовать. Ой, кастинг, это было незабываемо. Мне очень понравилось, особенно когда мы учили танец. Это было просто шикарно. Я хочу получить от конкурса много интересного, чему-то научиться. И я думаю, что Мисс Азия мне это даст. Так стартовал главный конкурс красоты и таланта во Владивостоке. Участницам предстоит преодолеть множество испытаний и доказать, что они достойны звания «Мисс Азия». Лиана Михайлова, Владивосток. Международная выставка туризма и индустрии гостеприимства прошла в Москве. В мероприятии приняли участие лидеры индустрии из 54 регионов России и 36 стран. СНГ, Ближний Восток, Индия, Непал, Китай, Венгрия и другие. Якутия традиционно принимает участие на выставке. Об участниках из республики смотрите в сюжете Айсен Бурнашовой. Выставка открыла свои двери уже в 31-й раз. Для бизнеса это шанс привлечь новых клиентов и найти деловых партнеров. Для посетителей узнать о туристических трендах и наметить планы на лето 2025. Международные направления традиционно предлагают отдых в Индии, Турции, Африке. Якутия – речные круизы на Ленские столбы и в Арктику. По прошлому году, например, у нас примерно 40% посетителей нашего круиза это были как раз-таки туристы, которые приехали за пределами республики. В прошлом году Якутия заключила на выставке МИД 72 соглашения, агентских соглашений. В этом году мы эту цифру немножко перевалились. На сегодняшний день 78 агентских соглашений. Впервые на выставке представлен Амгинский район. Земляника, наичистейшая река, экскурсии на местные столбы, рыбалка – все это теперь доступно и для российского туриста. Мы хотим выйти уже на всероссийский международный уровень, и мы предлагаем уже круглогодичный туризм. 3 года назад у нас на территории Амгинского района было всего около 20 туристических баз. На сегодня у нас более 60 туристических баз. Да, вот с какими темпами растет туризм в Амгинском районе. В Амге развивается и событийный туризм. В рамках выставки ученик 9 класса Гаврил Прокопьев из Абаги защитил проект о местности Сагыл-Сыгы, где в годы гражданской войны зимой 1923-го отряд красноармейцев выдержал 18-дневную осаду. Сегодня там открыт мемориальный комплекс с образцами деревянного зодчества до революционной Якутии. На историческое место планируют привозить туристов. Маленький Алаас, Сосыл Сысыы, так называется работа на якутском языке. Гаврил Прокопьев, 2 место. За 3 дня работы выставки стенд Якутии посетили десятки тысяч человек. Многие уже сделали выбор в пользу отдыха в нашей республике. Ну вот хочу попробовать на круиз. Да, хочется охватить все-таки регион побольше, да, за короткий интервал времени.
Собственно, нам очень интересен ваш регион, привезти туда туристов и показать всю культурную часть, природную, вот такую необычность, гастрономическую историю для наших гостей. Айсана Бурнашова, Виктор Олесов, Москва. Таким увидели этот день наши корреспонденты. Ну а я с вами прощаюсь. До встречи.